Да. Да. Вас на усиление сюда. Здесь, ну вот, видели, да, всю, всю дорогу и везде. Там поставили СПГ-9. Сюда фагот, там фагот. Если будут идти, сюда. Получается шалонированная оборона. Механатометчики, лучше три работать да нет. по одному танку. Да. Разумеете? Да. Не по... по танку взяли, ой, я буду героем. Одного завалили и девять 9... обратно, понимаете вы? Подошли, Стрелян, втроем гусениц, выстрелили, упали и ушли в сразу. В гусеницу стреляете движения, или, по двое. Двое. Ш... или по два. Или по два. По три или по два. Работать Ш... на одного. Выстрелили, упали и ушли. Сразу уходить после выстрела. Да, не смотреть, куда у вас там оно пошло, как оно завернуло. Страху, за жодного мамы на своей земле. Ни кроку назад. Вперед можем. Один может не попасть, а другой попадет. Когда тебе напарник не понимает, это очень плохо, потому что когда ты ему объясняешь, что ему нужно делать, а он противоречит же, навіть, тебе делать. Ты можешь якось на нього, і він зрозуміє, що треба робити, и каже, завдання буде виконано правильно. А на бич працювати і толку буде ніякому. Люди есть, протитанкові средства есть. Чем дать отпор есть. корректировщики огня работают очень хорошо наша артиллерия накрывает их с точностью вчера как поговорили сказали на 5 с плюсом отработали они зашли с силами получили свою дозу и откатились больше пока не хотят работают тоже издалека